Всем привет! Сегодня у нас солнышко выглянуло. Утром проснулась от того, что солнце светит. Ага. У нас эти дни снег шел. Ну. Вот зима. Не хочет уходить у нас. Вроде бы дороги все растаяли. А сейчас вон, как зимой, все намело. Надеюсь, она быстро растает у нас. Вот. Подружка Николаевский говорит, у них еще пасмурно. Солнца нету. Говорит, намело сильно их. Это как его? Низовье Амура. Там, конечно, похолоднее, чем у нас. У нас более теплее, чем там внизу, в Николаевске. Вот так. О! Вон где-то муж мой идет. Куда-то собрался. Куда-то его отправили. Вот. Ладно. Сейчас переключусь, он не любит сниматься. Он пошел. Помогает мне по работе моей. Ладно, пойдем дальше. Интересно, я там пройду или нет, наверное. Что-то там нет, наверное. Пойду-ка я по дороге. Хотела через стадион пойти. Нет, пойду я по дороге. Не дойду. Ой, то есть провалюсь я там. Что так вот. Пойдем по дороге. Здравствуйте. По дороге пойдем. Ох, какая лужа. Здесь небольшая. Ой. Вчера маме сделали операцию на глаза. Вот. Но скоро приедут. На этой неделе, в конце, наверное, домой. Там дела доделают. Папа МРТшку прошел, это головного мозга. Вот. Но Кира там со своими сестрами играется. Ну и это занимается по учебе еще. Ну вот. Так что скоро обратно домой сюда приедет. Как бы сказать, теперь уже, наверное, до лета. Летом поедет в Хабаровск к родителям. Ну, вот так вот. Папа говорит, у мамы уже все какие-то планы там. Дай бог, чтоб хорошо видела. Но сегодня я не звонила ей. Надо после работы приду. Здравствуйте. Здравствуйте. После работы приду и позвоню
Узнаю, как у нее там с глазами. Вчера-то сделали. Особо какого-то результата не увидишь, потому что с повязкой, как говорится. Вот. А сегодня позвоню, узнаю. Вот. Так что вот так вот. У нас. В Хабаровск, когда поеду, тоже, наверное, наклейку себе сделаю на заднее стекло. Закажу. Ну, что-нибудь такое наклею. Вот. А я иду без варежек, хорошо. Да, вот хорошо, что она здесь пошла. Чтобы я сейчас там на стадионе мучилась бы. Добиралась бы до администрации. Вот. Чё, сидим? Амурчик. Амурчик. Что-то у нас погода обратно, солнышко. Пропало. Пропало солнышко. Опять хочет снег идти, что ли? Мы домой. О, муж прокопал. А, да. Ладно. Фух, пошла домой. Всем пока. До новых встреч.